вскрыли мы примыкание от застройщика. Это окно и утеплитель. И, соответственно, что мы видим? То есть у нас вот такая часть пенного шва, так называемого, да. И вот здесь просто улица. То есть я вот руку могу полностью туда засунуть. Там уже я трогаю фасадную часть. Соответственно, здесь, как мы видим, вот так вот все продувает. Естественно, все это мы будем переделывать, расшивать, утеплять по-хорошему, и клиент получит качественный результат. Но вы в своих ремонтах, естественно, не доверяйте, проверяйте все эти примыкания, потому что потом просто ремонт может у вас пойти на смарку.